Экару Хамадвей Корпорейшн представляет новый эволюционный самолет для передачи данных. А еще наши подопытные, еще рекламу нашего сайта, где можно купить все эти самолеты за 20 рублей. Итак, подопытный уже на самолете. Так, сейчас покажем вам, как он летит без подопытных. Да, это был бета-тест. Так, теперь с подопытными. Он летит! Кстати, он сделан из говна и палок. Он извиняется матой. Он летит. Стоп, препятствие! А, да, он же может поворачиваться со скоростью света. Так что не волнуйтесь за него. Пока. Также хочу порекомендовать наш сайт по продаже всех этих самолетов. Ну, пока у нас только один, к сожалению. Потом еще будут появляться новый самолет. Эволюционный. Кстати, название этого самолета я забыл сказать. Он называется Пилюля 2028. И покупайте. Стоит всего 20 рублей. И покупайте на нашем сайте tigroheadlight.com. Все, пока. Так, пойду поем.